А может быть вы давайте по ЖКХ потом я, потому что там тоже придется рассказывать. Оставьте за мной право. Сергей, матеря, сегодня, когда депутат Микурсенко предложил голосовать по вопросу реорганизации наших да. отделов культуры, я поддержал его предложение и объясню сейчас почему, да. Значит, я, как человек, ходил в десятую школу, мы там занимались спортом. И когда мы принимали решение о создании предприятия спорт для всех, да, я там, помните, выступал, что это ненужная структура, ну как бы сказали, что будет спорт для всех. Вот, и вот мы ходили в эту школу, занимались спортом. А молодежь, в том числе, не по улицам шла, а мы там играли в волейбол. То есть нормально приходили, вечером играли. С этого года нам сказали, что как бы есть чье-то решение, все молчат, не говорят чье, но нам запретили там играть в волейбол. То есть сказали, что нужно заключать договор аренды, делать оценку этого помещения, как бы ну, полный бред. То есть я заключаю договор аренды на спортзал школьный, это, согласитесь, это ну, вообще-то непонятно. То есть у нас как бы предприятие спорт для всех есть, а спорт почему-то кончился после этого. То есть я спортом заниматься уже не могу. Хотя мы даже выставляли команду на городские соревнования. В этом году заняли даже четвертое место. Хотя мы там ну, любители абсолютно. Объясните, пожалуйста, как это получается, что мы создаем новые настройки все, а спорту в городе приходит в конце концов непонятно что. И мы, кстати, платили же деньги за то, что мы там играли, для того, чтобы учителям могли сделать ремонт по весне. Хотя бы ну какие-то деньги, там краску покупали, белила. Сейчас не этих денег нету, и спортом мы не занимаемся. Можете объяснить, как такое могу получить? Сейчас, ну, я знаю, что Владимир Владимирович ходит. Смотрите, ну, первое, ну, не обижайтесь. Такое замечание. Ну, кто-то где-то придумал, что нужно платить в школе, кто-то где-то есть сидит представитель э, представители санстанции, медицины и представители освиты. Кто-то где-то заходит просто в спортивный зал школы. Вы себе можете это представить? Туда дети заходят каждый день. Раз. Дети и... заходят, дети, которые учатся в школе, которые ну, но, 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 имеется, но есть процедура. Но я прошу с уважением относиться к тому, у нас есть вот понятие такого, ну, как бы по, по Но не можем допустить хаоса в школе. Кто хочет, заходит, и кто хочет, делает. Значит, спорт в городе Лозовая. Я горжусь тем, что мы <существует> <существует> своими, своими своими спортсменами прославляем не только Харьковскую область. Естественно, говоря о профессиональном спорте и об этих достижениях, неправильно говорить о том, что вложено в само понятие «спорт для всех». Спорт для всех – это как раз понятие физкультуры, и спорт для всех верст целый». Значит, мы говорим о том, что Э, структура «Спорт для всех», которая сегодня, слава Богу, входит в... Мы когда ее реорганизовали, мы сами говорим. У нас была структура стадиона, вы помните. И мы «Спорт для всех» практически строили на структуре стадиона. И там абсолютно оптимально подошли к штатной численности. Недостаточно средств, недостаточно сегодня, может, философии для того, чтобы у нас спорт, когда дети в школе. Летом, к сожалению, выходим на э, стадион и, ну, немного, к сожалению, видим людей. Я э, в плане реорганизации, реорганизации э, видел семьи и но Но державная политика о том, что молодь переходит в юрисдикцию управления братья социального запуска. Мы их выводим со с... семьей, мы А молодь, мы так приняли решение о том, что она ближе всего к, э, к спорту. Наши коллеги принимали решения, какие хотите. Ну, в принципе, вы же на комиссиях обсуждали. Мы же на комиссии решали. Есть в Куперске, мы вчера встречались с миским головой. У него все, все подряд. Культура, физкультура, спорт, молодежь. Ну, как-то так вот, так особенный подход. Депутаты городского совета приняли решение так поступить. Ну и ну и ну и, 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 и слава Богу. Да дело в том, что не в обложке, не не в обложке конечный результат. Содержание. Как И у вот того, как мы сегодня... Какое содержание? Давайте в него вкладывать. Так а содержание такое. Секция накрылась волейбольной, ее нет. Накрылась она чем? была, а ее нету. Ну не знаю, чем она накрылась. Распоряжением да. чем-то она накрылась. Давайте. Есть, люди перестали заниматься да. спортом фактически. Вот о чем идет вопрос. Я... Все правильно, красиво, а спорта нету реально. Вот о чем Я речь. Я точно согласен, точно разделяю мнение, что вот такие вот ну, желание заниматься спортом или пойти в спортзал должны быть реализованы. Что мы в этом плане, давайте, во-первых, комментарии, как мы по этому пути пойдем. Володя, что бы ты хотел сказать? Я хотел прокомментировать. Действительно, было обращение этой группы ко мне лично. Я занимался где-то месяц, а и с Иваном Дело в том, что выход если мы будем эту группу, и вообще группу, через семью, и ну, через спорт для всех. Это, ю, это, это юридическая литература, она есть. Через нее, как было, так и будет. Просто это юридические. Ну, ну да, если... И, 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 спасибо, Владимир. Владимир Если будет это, ну, какие-то, ну, процедурно оформить правильно, в соответствии с требованиями, которые сегодня существуют, но коллективно это оформить да, и, и, и обратитесь. Юрий Иванович, есть комментарии к этому Точно, я за то, чтобы не было никаких преград, но еще бы заниматься спортом, нельзя пойти в спортзалы, которые сегодня стоят. Ну, как минимум, не логично. Согласен. Поэтому Шановне, давай... Шановные депутаты, я абсолютно разделяю прикрощи, которые есть сегодня, но я говорю абсолютно отверг. Заклада освіти любой, это режимный в принципе объект, его деятельность регламентируется четко визначенными государственными санитарными правилами. Якщо раніше не було серйозних втручань з боку санепідстанцій, з боку контролюючих органів, таких як прокуратура, то зрозуміло, практично в кожній школі після завершення навчальних занять, після того, як діти пішли з секцій, всі бажаючі займалися фізичною культурою і спортом. О, сьогоднішня ситуація така. Ми ж ростемо, розвиваємося, все приводимо щоразу, приводимо до певних відповідностей. Сьогодні дійсно є конкретний документ, який пише так, що використовувати приміщення навчальних закладів можна виключно в інтересах навчального виховного процесу. Для кого? Для учнів, для дітей. Все інше, якщо воно не суперечить на правах оренди. Тому все сьогодні проходить через оренду. Зрозуміло, що будемо шукати можливо якесь соломонове рішення. А спорт для всіх дійсно, правильно сказав Сергій Федорович, він створювався для роботи з неорганізованими категоріями населення. Учні в нас зайняті, вихованці в нас зайняті, дев'ять закладів позашкільної освіти, міський палац культури до 11 години ночі, будинок науки і техніки у спецвагону працює за для дітей. Все, в принципі, у нас функціонує сьогодні. Тому є бажання ваше є намір. Давайте ми на рівні відділу з питань обліку житла і управління комунальною власністю. Ми зберемося і розберемо і з'ясуємо, як можна, якщо можна через комунальну установу спорт для всіх укладати договори на проведення відповідних занять, то нам тоді ж треба думати, хто буде до півночі організовувати чергування і прибирання навчальних приміщень. Адже спортивна споруда це є приміщення, а зранку там будуть діти. Тому це не питання для того, щоб його піднімати на сесії. Давайте зберемося, давайте вивчимо нормативну базу і вирішимо це питання. Ну що зараз ми будемо закидати? Якою Пункт різне передбачає, що ми можемо. Зачекайте, Юлія, зачекайте, хвилину. Да. Виновічі вона чує бачить. до вас запитання. От ми коли грали, у нас починали грати з нами діти з цієї ж самої школи, тому що секції волейболу нема, не набирається дітей. Туди. Ну, вони грали з нами. І коли я грав з цими дітьми, як депутат міської ради, волейбол, я не виховним процесом вами займався. Краще, якби вони по під'їздам десь шасали, чи пиво десь пили. Да? Це був би виховний процес. А я за нас не незрозуміло чим. Да? І я приходив туди, і от розусійський, який б не виховний процес був. А зараз який процес? Де ці діти зараз? От де ці діти зараз. Ну, на правилах решали, постанови кабинеты министров якобызначает порядок на довеличных Так вы повы не захраняете? Так вы кого не захраняете? А жители наших министров вы кого не захраняете? Они их обвиняют Я предлагаю, вам, вот, знаете, давайте как? Я не захраняю. По спорту для всех, у меня вот недавно, я тоже интересовался, проведено, если не ошибаюсь, тысячи мероприятий по результатам работы этой установы за 9 лет. я правильно говорю? Да. Сколько? У нас прошло 8335 участников. Через Я не за цифры. Я то, только, только за то, чтобы эти цифры были воплощены в реальную работу и в реальную работу, тем более с молодежью. Давайте мы сделаем так. Протокольно. Я предлагаю вопрос по по э, спортивным залам школ рассмотреть на рабочей на рабочей комиссии с естественно соответствующими специалистами для того чтобы мы все какое-то решение в этом плане принимали во всей школе не во всех школах есть или реально сегодня все равно э, ходят заниматься спортом, и депутаты в том числе. Но если не ходят, то это не, не, не очень хорошо. Давайте этот вопрос рассматривать на, на комиссии, на, на рабочей руке. Принимается? Да. Давайте, вот, по инициативе Сергея Алексеевича.